Учебный год подходит к концу. Начинается практика и работа над дипломными выпускников. Сунжский колледж архитектуры, дизайна и реинженеринга решил подойти к этому вопросу оригинально. На специальной площадке в Нестеровском кипит настоящая рабочая атмосфера. Здесь трудятся не только студенты, но и преподаватели, которые взяли на себя роль прорабов. Тут возводятся афремы, деревянные конструкции для отдыха. Вот сюда вот треугольник сейчас приставим, 80 отчертить карандаш. И карандаш еще скажи, сейчас нам принесем. Пройти, отмерить, очертить, так вот теперь не надо вот эти вот уровни. Это вот каждый шаг 80. Да. За работой следят профессионалы своего дела. Магомед Алмазов, заслуженный строитель ЧССР, преподает в колледже по специальности эксплуатация и строительство зданий и сооружений. Каркас с кровли одной из афрем успешно возведен. Осталось застроить еще 2 дома-шалаша. Преподаватель делится, что студенты с задачей справляются успешно. С заданием они потихоньку привыкают. Вчера не первый день был, сегодня второй. Уже по звеньям уже налаживается, сразу получается. Но я думаю, что сегодня к концу дня уже будет больше даже, чем теоретические занятия. Им нравится. Особенно, где закручивать надо, закручивать. Тагир Тимурзиев – выпускник архитектурного факультета. Во время обучения он в основном использовал лист и карандаш для создания планов зданий с полной визуализацией. Тщательно планировал свои проекты до мелочей и уделял особое внимание математическим расчетам. Смог реализовать бумажные планы на настоящей строительной площадке, что закрепило его теоретические знания и открыло для него много новых возможностей. Сейчас я умею хорошо чертить, рисовать. Также у нас были рисования. Сейчас мы начали с 3-го курса заниматься проектированием на компьютерах, делать разные проекты. Многое я получил от колледжа. Всего на предоставленном для колледжа земельном участке от Комитета архитектуры Ингушетии оборудованы 3 площадки для практических занятий. Это специалитет эксплуатации и строительства зданий и сооружений, ландшафтный дизайн и малые формы декоративного монументализма. Вот на одной из площадок студенты готовят основания для реставрации разрушенного памятника архитектуры советских времен. Практика проходила очень интересно. Мы научились очень многому, как реставрировать статуи, которые прошли через многое. Студенты ландшафтного дизайна сегодня работают над чертежом. Их задача подготовить проект, а после уже планируют его воссоздать. Это отличный практический опыт для студентов. Пример того, как творческий подход может сделать обучение интересным и полезным для всех участников процесса. Очень большое внимание уделяется руководством республики подрастающему поколению. Мы на себе испытали, мы на себе почувствовали, насколько ответственно относится к подрастающему поколению Комитет молодежи и туризма. Руководитель сам выходит на связь со студентами, они в диалоге, он поддерживает подрастающее поколение, это очень приятно. Глава Республики Ингушетия, огромное спасибо за предоставленные возможности учиться, развиваться, за творческие процессы, которые мы осуществляем благодаря такому вниманию, такому участию. Здесь в основном студенты 3-го и 4-го курсов, которые проходят практику и работают над своими дипломными проектами. На защите будут присутствовать представители Министерства строительства Республики и Комитета архитектуры. С работами учащихся также смогут ознакомиться дистанционно представители Министерств строительства и культуры России. Талантливые студенты смогут проявить себя как профессионалы, что поможет при трудоустройстве. А те, кто хочет попробовать себя в сфере строительства, колледж архитектуры, дизайна и реинженеринга Сунжи уже летом открывает приемную кампанию. Идрис Ижиев, Адам Гулоев, Мухаммад Дарсигов, Магас 24.